шел к закату. Короткий последний декабрьский день. Сухарями в землянке хрустели голодные мыши, прибежавшие к нам из сожженных дотла деревень. Новогоднюю ночь я в третий раз на фронте встречала. Показалось, конца не предвидится этой войне. Захотелось домой. Поняла, что смертельно устала. Виновата затишье, совсем не до грусти в огне. Показалась могилой землянка в четыре нога. Умирала печурка, подватник, забрался мороз. Тут влетели со смехом из ротной разведки ребята. Так, чего ты одна? И чего ты повесила нос? Вышла с ними на волю, на злой ветерок из землянки. Показалось, на небе ракета сгорела. Звезда, прогревая моторы, ревели немецкие танки. И порой минометы полили незнамо куда. А когда с полутьмой я освоилась мало-помалу, то застыла, не веря, пожарами освещена. Горделиво и скромно красавица-елка стояла. И откуда взялась среди чистого поля она? Не игрушки на ней, а натертые гильзы блестели. Между банок с тушенкой трофейный висел шоколад. Рукавицами трогая, лапы замерзшие ели. Я сквозь слезы смотрела на сразу притихших ребят. Дорогие мои тартаньяны из ротной разведки, я люблю вас и буду любить вас до смерти всю жизнь. Я зарылась лицом в эти детства пропавшие ветки. Вдруг обвал орнолета, чья-то команда «Ложись!» Контратака пробил санитарную сумку осколок. Я бинтую ребят на взбесившемся черном снегу. Сколько было потом новогодних сверкающих ёлок. Их забыла, а эту забыть не смогу.